4 международных железнодорожных рейса возобновят в Казахстане. Они начнут курсировать в начале лета. Об этом сообщили представители акционерного общества «Пассажирские перевозки». В компании рассказали о предпринимаемых мерах по улучшению парка. Сколько вагонов планируют закупить и какие направления доступны сейчас, знает Ануар Амангельдинов. Пандемия серьезно отразилась на железнодорожной отрасли, повлияла и на сферу перевозок. По статистике, до начала эпидемии годовое количество пассажиров достигало 16 миллионов человек, а уже в 2020-м эта цифра снизилась вдвое. Сейчас эпидемиологическая ситуация в стране стабильная, потому национальный перевозчик планирует возобновить международные рейсы. С 8 июня у нас запускается Караганда-Самара поезд, с 6 июня это будет Алматы-Казань, с 3 Караганда-Омск. Также будет Алматы-Саратов. То есть постепенно, планомерно будут запускаться международные поезда. По прогнозам специалистов, уже в этом году они планируют перевезти порядка 15 миллионов пассажиров. Сейчас на балансе национального перевозчика 2222 действующих вагона. Устаревший парк остается одной из основных проблем национального перевозчика. На сегодня насчитывается свыше 800 вагонов старого типа. Их возраст составляет от 28 до 44 лет. Ежегодно под списание уходит от 100 до 150 вагонов. Несмотря на это, обновление парка идет полным ходом, сообщает акционерном обществе «Пассажирские перевозки». Последние 3 года, последние вот эти вагоны, мы ровно по 100 вагонов нам государство помогло. В этом году у нас приобретение порядка 73 вагонов, будет обновление. Если ежегодно планово вот так подходить и менять по 100-150 вагонов, 27-29 год, я сказал, то, что средний возраст вагонов у нас составит от 15 до 17 лет. Состояние вагонов также в числе приоритетных вопросов. Оттого национальный перевозчик намерен усилить работу в этом направлении, чтобы создать комфортные условия для пассажиров. Особое внимание уделяется и технической безопасности. Когда вагоны не отвечают тем или иным требованиям, мы отцепляем от состава. В эти же сутки мы их на текущем цепочном ремонте устраняем неисправности. А также для поддержания вагонов в исправном состоянии есть планы вида ремонта. Это в плане деповского ремонта, капитального ремонта. Значит, и также КВР, это капитально-восстановительный ремонт, который продлевает срок службы вагонов на 16 лет. Акцентирует внимание и на туристической направленности. К примеру, на озеро Алаколь будут курсировать 158 пассажирских поездов. По данным акционерного общества «Вагон-сервис», всего к летнему сезону подготовлено 1200 вагонов. Ануар Амангельдинов, Арсен Сандбаев, телеканал Алматы.